крупная растопка. Пошло на дело. Вот так, несмотря на то, что ветер южный, юго-восточный, то есть как раз в трубу сюда, на нас. Везде, но тем не менее тяга есть. Вот. Преодолела она его все-таки. Ветер как раз в трубу. Вот. Это такое. И наша печь, камин барбекю работает на открытом воздухе, на сквозняках. Потому, собственно, и задача это воскотопка. Вот сюда в аккурат становится кастрюля 30 на 40. Такие дела. Ну, сделано фактически из одних половинок. Вот. Тут 10 кирпичин целых, остальное сухари с огрызками.